На конкурс дети читают стихи. Устюжанин Кирина, 13 лет. Автор Левкина Марина Руслановна. Скоро звездное лето настанет, и придет выпускной точным сроком, и с волнением торжественным грянет наш последний прощальный звонок. И наступит пора расставаться, с обещанием вернуться сюда. И на миг может нам показаться, что со всеми так было всегда. Не всегда, и об этом мы знаем, был когда-то другой выпускной, но мы часто порой забываем, что он накрепко связан с войной. Они были совсем молоды, в их сердцах расцветала весна, но их мысли и чувства святые растоптала, убила война. И у них было звездное лето, выпускной, ослепительный бал, было белое платье надето, последний звонок прозвучал. И, конечно, любимый мальчишка, и рука в его теплой руке, и улыбка счастливая слишком, и его поцелуй в щеке. Вальс прощальный и словно пьянящий, воздух летнего ветра вокруг, и в ушах его голос звенящий, и разящие взгляды подруг, и биение сердец упоенных, ненасытную страсть и любви, и в глазах двух счастливых влюбленных, что ж, они еще знать не могли. А у дома родного до боли сына ждет постаревшая мать. И в глазах несказанное горе. Как ему мне об этом сказать? Как родное свое, дорогое, от себя никуда не спустить? Как своей материнской рукою от всего и от всех защитить? Сын идет, обо всем уже знает. Мама, Господь, это война! Он по-взрослому мать обнимает. За какие грехи нам она? Неужели неправильно жили? Или много наделали бед? Или что-то еще натворили? Кто же даст нам на это ответ? Если б знала, сынок, если б знала, прошептала потихшая мать. И, прижавшись к нему, зарыдала. Не могу, не пущу воевать. Не за тем же я сына растила, чтобы отдать распроклятой войне. Не за тем берегла и любила. Не пущу, взорвалась в тишине. Сын ответил сурово и твердо, как ты можешь меня не пускать? И добавил решительно гордо, надо родину всем защищать. Марш моряк передал над страной, на войну провожали солдат. И гремел он до их головой, будем ждать вас с победой назад. На прощание минут не хватало, ошалевшим от горя твоим. Задыхаясь, она прошептала, обещай, что вернешься живым. Слезы сыпались огненным градом. Из любимых, единственных глаз. Я хочу, чтобы ты был всегда рядом, каждый день, каждый миг, каждый час. Паренек, возмужавший и выросший, вместе с ним и сотни других. Для сегодняшних нас, для нынешних, сил в боях не щадил он своих. Как герои сражались ребята, повторяя, за нами Москва! И в победу верили свято, перед смертью кричали, ура! Парень шел сквозь огонь и выдержал. Он под градами пуль стоял, он от раны сломался, выдержал, и Берлин отошел и упал. Все вокруг закричали «Победа!», но солдат оставался лежать, а невеста на родине где-то заклинала «Не смей умирать!». Он лежал, глядя в небо синее, вспоминал дорогие глаза, а из пепла вставала Россия в благодарных и светлых слезах, и с любовью огромной глядела. На спасителя мира она, и свобода решительно, смело над воскресшей землей плыла. Пела славу они победителям, славу павшим, славу живым, всем героям-освободителям, всем сынам, всем воинам своим. Да, они ради нас погибали, шли в последний, решительный бой, чтоб теперь мы рассвет встречали, и у всех, чтобы было пусто. Как мечтали они когда-то, чтобы мир наступил навсегда. И хотели, чтобы наши ребята не пошли на войну никогда, чтобы мы никогда не узнали ужас страшной и подлой войны, чтобы горе не испытали, чтобы видели мирные сны. Свои головы мы перед ними низко-низко должны склонить, перед павшими, перед живыми. Мы не смеем о них забыть. Спасибо.